Снова привет. И вот смотрите, упало дерево. Вчера этого еще не было. Я, по-моему, вчера что-то отсюда снимал, когда уже домой возвращался на станцию. И вот смотрите, как упало дерево. Видите? Видимо, здесь был очень сильный ветер или что-то такое, не знаю, потому что вчера этого 100% не было. Вот так вот. Иду на море, ветер там присутствует. Ну вот сейчас выйду к морю и покажу вам, как там. Я не планировал видео снимать, но вот это дерево увидел упавшее, думаю, нет, ну я покажу, потому что, ну ладно, там упавшее дерево, это как бы, ну упало и упало, но вот этого вчера не было, а сегодня оно уже упало. Такой вот, видимо, ветер здесь был, потому что обещали, да, у нас там сильный дождь, грозу обещали, но не было в Риге ничего такого, только дождь. А может, знаете, оно могло даже и сегодня упасть, потому что сегодня в один момент поднялся сильный ветер, но без грозы. Я сегодня опять был в своем магазине, где цветы покупаю, и купил. Сегодня хороший выбор был. Правда, сегодня из экспозиции как бы помещения я особо ничего не взял. Только один папоротник, давалия называется. А, нет, еще взял венерину мухоловку. Да. И уличная экспозиция мне понравилась. На уличной экспозиции я нашел бальзамин. Мне хотелось это растение как-то, ну, оно красивое и оно неприхотливое. Но, правда, мне его хотелось в самом начале, когда я начал заниматься своим садом, мне именно тогда его хотелось. Потому что я почитал, очень неприхотливый, цветет долго, повторное цветение добиться несложно, ну, так рассказывают. Я думаю, то, что мне надо. Но нигде не было на тот момент. И вот сегодня он появился, но на улице. Потому что его, в принципе, выращивают как однолетник, но он спокойно себя чувствует в помещении, и он, в принципе, сам по себе является многолетним растением. Бархатцы купил, но это на подоконник с улицы я их там поставил, точнее, на стену повесил уличную. Я в этом году не планировал на подоконник с улицы что-то ставить, выращивать там что-то, как в прошлом году, потому что я думаю, ну, у меня и так хватает растений, тропических всех этих растений. Я думаю, они тоже занимают время. Я думаю, а на уличной у меня может просто не быть ни времени, ни сил. Но сегодня думаю, ладно. И фуксию купил, очень такую красивую, большую. Тоже она уже в подвесном кашпо. Ну, сначала я ее повесил на улицу, а потом думаю, нет, сильный ветер ее туда-сюда мотает. Мне как-то было жалко ее. Думаю, ну, туда-сюда мотает, а она такая красивая. И в итоге думаю, ничего, пусть растет у меня в помещении, потому что две фуксии у меня в помещении растут. Чувствуют себя отлично. Ну, и это, значит, будет для помещения. Мы уже здесь с вами гуляли, но мы сейчас пойдем к морю, выйдем. Пройдемся по морю и выйдем туда, где я всегда провожу свои вечера. Чувствуется, что на море есть ветер, есть волны. Я не говорю, что они прямо очень сильные. Но сейчас увидим. Бывали, конечно, и посильнее волны. Лес после дождя и море после дождя. Песок влажный. Вот такой у нас с вами выход на море. Но интересно то, что, понимаете, волны есть, а ветра нету вообще. Ну вот посмотрите, да? Все стоит себе ровно. Ничего не колышется. Вот, посмотрите тоже. Ивы
стоят ровно себе, вообще не колышутся. Хотя волны присутствуют. Ну, видимо, ветер где-то там, в глубине. И, видимо, он как-то нагоняет эти все волны сюда. Потому что я думал, на море будет холодно. Оделся потеплее. Ну нет, вот абсолютно тепло. Даже немного, ну поскольку я вот в куртке вот такой вот, немного жарковато. Здесь какой-то ветерок такой чувствуется, но он совсем легкий, он даже приятный. Вот такое вот у нас море сегодня с вами. Ну, море похоже на осеннее море. Но это, конечно, еще не осеннее море, до осени еще далеко. И вот здесь, смотрите, как вода, какой водоворот образуется. Вода обратно утекает в море, это образует такой интересный, как водоворот вот там. Ну, пойдемте дальше. Здесь-то нам идти-то недалеко. Вот видите, такая вот, ну как сказать, лужа. Но это не от дождя, это море, а я не заметил и зашел в нее. Ну хорошо, не промокла обувь. Волны красивые, вот они у нас сюда выливаются. Надо отсюда уходить, иначе обувь намокнет. Видно, что море чистили, потому что такие как бы, ну, изгибы остаются. Вот. По ним очень неудобно ездить на велосипеде, и по ним ходить тоже неудобно. Ну а наше место вот здесь вот, где этот красный знак. На камере его видно хуже, глазами всегда все лучше видно. Ну и вот сюда сейчас и пойдем. Да, на море действительно сегодня хорошо. Я приехал немного раньше. Думаю, ну и вот погуляю так немного. И потом в свое место обитания. Нет, я немного ошибся. Нигде красный знак, а где вон там синий тот знак. Мы подойдем поближе, и он будет хорошо виден. Там находится мое место для гамака. Так приятно вот так гулять, шум моря, а ветра нету. Небо вот такое вот. Оно не дождевое, хотя написано, что в другой части Латвии, в городе Даугавпилс, объявлено оранжевое предупреждение о очень сильной грозе. Ну и даже фотографии какие-то, видео были, что там и затопление есть, и все. Но Ригу это все как-то обошло. Ну, конечно, это хорошо, что обошло. Хотя мне хотелось бы чего-нибудь такого, какой-то сильной грозы, очень-очень сильного дождя. Мне бы хотелось, но лучше это до того, как я поеду на море, а не в этот момент. Ну и вот мы с вами дошли до того места, где будет висеть мой гамак. Такая вот у нас с вами прогулка. Насчет заката не знаю. Я думаю, что сегодня заката не будет, потому что небо затянут. Но у меня здесь ничего не нападало и не сломало, потому что деревья-то хорошие, удобные. Влажно, но ничего. Ну вот, мы пришли с вами.